Ну вот еще одна голландская печь фирмы Ярсма. Тоже этой печи порядка 100 лет. Печь в очень хорошей сохранности. Имеет достаточно много декоративных элементов. Эти элементы из бронзы. Такое изголовье. Печь имеет регулировку режима горения. Позволяет наблюдать за огнем открытым. Таким образом. Достаточно интересно извлекается зола из ящика. Управляется зольник таким образом. Значит, еще момент такой, что загрузку можно произвести фронтально и вот через эту камеру. Таким образом. Высота печи 75 сантиметров, ширина 70 сантиметров и глубина 30 сантиметров. Выход дымохода находится сзади. Печь в хорошей сохранности. Безусловно, ее можно топить. И помимо прочего, к этой печи прилагается вот такой, значит, каталог к столетию компании, выпущен Ярсма в 1968 году. И здесь достаточно красочное такое описание развития компании, ее становления. Вот. И это такое приятное дополнение к этой печке. Вот еще раз я отойду с разных сторон. В общем, с удовольствием поставлю эту печь в ваш дом.